Здравствуйте, дорогие друзья! Значит, такой комплект. PC Engine в идеальном состоянии, с коробками, со всеми документами, с внутренним пенопластом. Блок питания оригинальный, на 110 вольт, он подключен через трансформатор понижающий. Значит, такой джойстик, тоже в отличнейшем состоянии. Коробка, кстати, тоже в идеале. Там на фото видно. Значит, приступаем, покажу, как все работает. Значит, если просто включаете, запускается CD-ROM система. Сюда вставляется картридж. Здесь, значит, привод. Сейчас покажу, как это все работает. Так, значит, здесь вставляем карту. Все, грузится игрушка с карточки. Вот это, кстати, кукарда, она в комплект не входит. Вот так, короче, как-то. Если нажать одновременно Run и Select, игрушку можно перезагрузить. Вот. Еще раз повторюсь, кукарда вот это в комплект не входит. Это моя коллекционная R-Type. Вот. Сейчас я вставлю диск, покажу, что все работает. Так. Есть карта, есть. Значит, диски можно использовать нелицензионно, обычные болванки, защиты этой приставки никакой не было. Региональный там и так далее. Вот, значит, записали Дракула. Вот, запускаем, запускается CD-ROM система 3.0. Вот. Линза в идеале. Значит, вот. Run нажимаем и пошло чтение. Все, запускается все четко. Диск крутится он. Секунду. Пыль попал на диск. Ага, да, есть немножко пылюшки. Так. Все четко. На диск просто пыль попала. Все четко запускается. Тут ролик смотреть нужно. Все вращается. Значит, как правильно диск вытаскивать? Не просто вы выключили приставку и он там где-то лазер сбился. Нет. Чтобы лазер парковался, нужно нажать Start Select. Он возвращается вот в это стартовое меню. Диск останавливается. После этого открываем его. Тут вот так. И достаем. Вот так выключается правильно. Достается, в смысле, диск правильно. Ну вот, как-то так. Вот такой комплект. Все четко работает.